Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей теплой и домашней телепередачи «Встречи у камина». И здравствуйте, дорогие наши гости, Агриппина Ивановна и Людмила Петровна. Правильно я вас назвала? Совершенно верно. Совершенно верно. Ну, а мне осталось доброе, теплое, ласковое котячье имя Маняша, она же Дуняша. Итак, героини вот таких уральских посиделок сегодня собрались не на уральской кухне, не на сцене Дворца нефтехимиков, не на посиделках, не в какой-то из наших библиотек, а собрались у камина. И что же это за передача у нас с вами получится у камина, и о чем она у нас будет? Ну-ка, Агриппина Ивановна, поподробнее. Когда-то был в почете самовар, велись негромкие беседы под чаек, с еловым дымом плыл медовый пар, и разговор неслышно, тихо тек. Теперь спешим, глотаем кипяток, беседы, телефонные звонки. Давайте я поставлю вам чаек и пряников насыплю от души. С погоды поведем наш разговор, а если не хотите, помолчим, не на бегу, рассудим чей-то спор. И даже мы доищемся до причин. Давайте я поставлю вам чаек, включу настольные лампы полукруг, и пропоет нам песенку сверчок, и станет тихо, просто тихо вдруг. Давайте мы поставим вам чаек! Вот так, дорогие друзья, у камина сегодня собрались 3 девицы под окном для того, чтобы, наверное, рассказать вам о той самой церемонии, о той самой процедуре, которая называется русское чаепитие, русское застолье. Правильно? Правильно. Мы бы назвали даже так: уральская традиция чаепития, народного чаепития. Наш Урал объединяет много национальностей, но именно вот славянское, русское чаепитие отличается, как и все рецепты уральской кухни, от рецептов другой национальности, другой народности. Наш Урал богат на всякие всевозможные вкусности, которые прорастают у нас где? В наших лесах, полях, на наших садах, да. И поэтому, оказывается, все это с древних времен заваривалось в чай. Не индийский-то чай, цейлонский, не все могли себе позволить. Но пить-то хочется. Мы выпиваем обычно сколько? 7-6 чашечек чая, да? Мы завариваем в этот наш крепкий напиток, добавляем все, что нам приносит наша малая Родина, наше родное Оренбуржье, Южный Урал. И даже про чай есть у нас частушки. Приходи ко мне, подружка, почаевничаем мы, нынче я пекла ватрушки, ты неси с собой блины. Хочу чаю, из большого чайника я не выйду за простого, выйду за начальника. Посудачим мы немного, пока чай горячий пьем, вспомним про любовь, подружка, и немножечко нальем. Дорогие девочки, а я тоже сочиняю частушки, и называются они мне русско-башкирские частушки. Ну, например, такая: чай пьем, чашка бьем, самовар кидаем, балалайка в рук берем, праздник отмечаем. Прекрасно! Балалайка в руках, чай на столе. И, конечно, сразу хочется вспомнить, а как мы знакомимся с чаем, какие у нас традиции уже в наших семьях. Вспоминай, подружка. Ой, если признаться честно, я с чаем познакомилась, в достаточно взрослом возрасте. 14 лет мне было. Вот не поверите, мы получили квартиру, мои родители получили квартиру, мы переехали, а до этого жили в коммунальной. На кухню не выйти лишний раз, чай не поставить, не подходи к плите, не надо, соседи ругаются. Мама заваривала в термос чай. Проходило время достаточно длинное,
чай остывал, и я этот чай помню как тепленький, жиденький, неинтересный. Побегала, поигралась с ребятишками, выпила. Ну, о чем речь? И тут знакомлюсь я с Анжелой в новом доме. Она меня зовет в гости. И мама, Фаина Ивановна, мама Анжелы, приглашает нас на кухню. И вот здесь для меня было открытие, что, оказывается, чай можно пить, во-первых, много. Одну чашку, вторую, третью, ставить второй чайник и даже третий чайник. И оказывается, он вкусный. Чай, оказывается, может быть вкусным. Моя мама родом с Нижегородской губернии, с деревни Белавка. И там чай пили ведерными самоварами. И я тоже прекрасно помню дедушку за самоваром, как он щипцами для каждого внука раскалывал сахар, рафинад. И чай я люблю, я чаевница. Я лучше лишний раз не поем, но чаю напьюсь от души, как Тафрося Бурлакова, не меньше 6 стаканов. А какие беседы мы вели? Да. Это же Философские. философские. Мама Фаина Ивановна нам рассказывала о жизни, делилась своей мудростью. Но это было так здорово, такие воспоминания остались. Фаина Ивановна, большое вам спасибо. Ну, а я хочу добавить, что моим учителем в детстве, в 31-й школе, была та самая Фаина Ивановна, фамилия ее Суркова. Суркова, которая сейчас еще жива-здорова. Да. И вот именно она научила наших девочек вот этому чаепитию уральскому с толком, с расстановкой и с учетом всех компонентов наших чаев. Вы знаете, Татьяна Александровна, еще я прочитала традиции русского уральского чаепития, и оказывается, у нас очень много растений, даров нашей природы, о которых мы даже не знали. И мы очень мало в современной жизни используем их. А оказывается, в свое время использовали не только лист смородины, там, мелису, например, шиповник. Между прочим, шиповник, что только из него не делали. Вот я никогда не знала, оказывается, из шиповника можно делать варенье. Да. Оказывается, можно делать джем. Оказывается, не только из лепестков роз крымской делают варенье, а из лепестков уральского шиповника. Делать можно. Какие только травы не заваривали. А у нас в том году какое было лето. Расскажи, подружка. Ну, все помнят, май в прошлом году был дождливый. Даже в Губерле, где травка-то невысокого роста, но в том мае, особенно в июне, мы когда пошли в поход, этого разнотравья, это было чудо. Это была такая красота, высокие травы, сара, карагай, да все оренбуржье. Ну, запасся, по-моему, каждый насушил себе травы. И какие травы вы насушили? Вон я вижу, вот это не чебрец. Чебрец, конечно, Ну-ка, чебрец. Зверобой, Зверовой. шалфей. Ага, где шалфей у нас? Вот шалфей у нас, да. Шалфей. Зверобой, да. Вот, Между вот прочим, зверобой, именно да? наши степные травы отличаются своим ароматом. Южные травы не так отдают свое природное. Как степные Да, травы. как степные. Сразу отличается. Поэтому наши, Да. это богатство нашего степного Урала. Даже моя дочка сказала, что наша трава пахучее, чем у них там В на Сочи, югах-то. да, на югах. в Сочи. Абсолютно с этим согласна. И, дорогие телезрители, что мы с вами нюхаем? А это сейчас я хочу вас познакомить, но это я познакомилась в том году, когда впервые в жизни я наконец-то участвовала в сборе кипрея, нашего русского иван-чая. А в царское это время кипрей поставлялся за границу, и он шел по цене так же, как индийский. А мы его не знаем, а мы его не пьем. И я в том году, вот в этом разнотравье, в июне месяце, насобирала кипрей. А он же вон какой огромный. Мы такие охапки пособирали, домой привезли, и я его ферментировала. Как положено чай ферментировать. У меня вся комната была усыпана листьями иван-чая. Потом я сидела и специально крутила такие таблеточки. Он ферментировала, потом он сушился, потом он замораживался. А сейчас
всю зиму мы пьем Сижу на наш... базаре. Нет, не дождетесь. Все себе, я ж чиновница. Мне ж хочется пить и пить и пить. Наш Иван-чай, наш российский кипрей. У него запах какой-то. Да. Интересный, да, как у чая. И вот Я тоже за ним и он- плаваю и по он- реке Обь. да, и Он он- же в болотистых таких местах. Ну, в низине, низине, да, да, В высоких. оврагах высоких. А это Высоких мята какая таких. да. пахучая, Татьяна Александровна. Мята, Ой, какой мелиса, запах. лимонная трава. А, мята, да. Мята сажаю, знаю. А я, дорогие это девочки, ага. Это что у нас? Чебрец Это губерлинский. Он Чебрец отличается, ну, мне губерлинский. кажется, он отличается от другого чебреца. Если ты захандрил, подустал, занемог, на тропинках судьбы чуть немного продрог. Если кто-то обидел тебя внезначай, завари ароматный ромашковый чай. Ну что ж, дорогие девочки, это вот все, что мы хотели сказать в такой первой уникальной передаче «У камина», где провели ее в форме уральских посиделок. А вас мы приглашаем принять участие в наших посиделках. Да? Мы за чаем не скучаем, по 7 чашек выпиваем. Чай должен быть как женский поцелуй. Горячий, сладкий и какой? Крепкий. Какой? Крепкий. Крепкий. И крепкие. Ну вот видите, какие пожелания. Пожелания. Не просто здоровья. Понимаете, ну можно пожелать здоровья. А вам конкретно сказали. Чашка чая, вот оно ваше здоровье. Да. Правильно? Да. Это и поцелуй. Чай не пить, точнее не так. Чай пить, не дрова рубить. Чай пить не Это дрова. намного сложнее. Да. Особенно, когда 6 самоваров подряд. Но это удовольствие. Огромное удовольствие. С вами на передаче сегодня поработали Анжела Харитонова, Людмила Галина и я, ее автор и ведущая Татьяна Фрик. Ждем ваших предложений и участия в посиделках на передаче «Встречи у камина». Всего доброго, дорогие друзья. До свидания. До свидания.